Всем доброе утро. Утро у нас сегодня раннее. В 5 утра пришлось вставать, чтобы в 6 выехать со стоянки и поехать на первый заказ. Сейчас прогреваемся и выезжаем. У нас сегодня 3 заказа, все в разных концах города. Попробуем успеть сегодня. Сегодня пятница. Ну что, приехали грузиться на контейнерный терминал. Возьмем контейнер 20 пустую. Вот, сейчас загрузимся и поедем на выгрузку. На улице снимать не буду, так как темно и качества особого не будет. Поэтому уже, наверное, на выгрузке засниму немного, если получится. Ну вот мы загрузились, на КАТ выехали. Сейчас по КАТу едем. Едем мы в Песочный на стройку. На улице гололед, примерзло все. Вчера оттепель была. Так что такие дела. Сейчас солнышко выйдет, думаю, растает все. Будет поприятнее. Белым-белом и не везде. Красиво. Как красиво подсвечивает солнышко. Рыбаки сидят на тонком льду. Лично я вообще бы на лед не вышел. Красиво. Вот так вот у нас маршрутки ездят. У них колеса отпадают. Безопасность превыше всего. И пробища. Утренний час пик. Ну вот мы приехали в Песочный. Сейчас доедем. Будем погружаться. Обратно там такая пробка из-за маршрутки, в которой колеса отпали. Ну вот мы и приехали. Пешеходы хорошие, еле пропустили, так как с дороги заезжаю, чтобы пробку не создавать. Вот так вот бывает. Утро начинается не с кофе. Вышел, стоял на светофоре, взял и хлопнуло колесо. Причем боковой. Как будто наехал на что-то.
Вот тебе и контент. Сейчас загрузимся, возьмем, до Шинки доедем и переобуем. Короче, вот здесь вот проезжать вдоль вагончиков. И вон тот тут, который за туалетами на втором ярусе, крайне забирать. Ты ему скажи, чтобы с крыши все скинул.
Все туда? Все. Все, давайте. Не, но дело в том, что... Да нет, я не смогу. Просто фишка в том, что ты понимаешь, что ты на плану, можешь поставить все, потом ты куда-то я отменил, я говорю, не могу. Я вот сейчас посмотрю.
просто приехал с Ликой, или хотя бы отправить, а не стоят. Кто подписывать будет? А, Хренар, давай черкну тогда вот. Так, вот показывай где. Вот фамилия. Все. Все, давай. Там выпуск, я выпущу сразу. Хорошо. Как вот они ставят. Свой угол туда толкни. Они доски подсуну. А, еще доски будет? Все.
Все, до свидания. Ну вот и все. Второй заказ выполнен. Кстати, колесо поменяли. Дольше всего, как обычно, кого-то ждешь. Ну все, рабочий день закончен. Едем домой. Все успели, все сделали. Несмотря на то, что у нас колесо хлопнуло. Так все нормально. Солнышко светит, красиво, хорошо. Даже работать хочется. Настроение хорошее.